час ночи слышен звук. Тук, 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 тук. Потолок? Нет. Стена слева от кровати? Нет. Тук, тук. Птица в окно. Но где-то совсем рядом. Боже мой, тук, тук. Это под кроватью, тук, тук. Трясет внутри, холод такой мерзкий, скользкий. Пижама промокла, может я сплю, опять этот звук. Опять звук. Страшно, знаете, щипаю себя вот здесь, сон не уходит. Поворачиваюсь на бок, свисаю с кровати. Страшно, но хочу знать, что под кроватью. А опять этот звук, тук. И я вижу, под кроватью она сидит. Сидит и стучит принесенной игрушкой, мышью о ножку кровати. Кошка, кошка. Забираю этот теплый комок шерсти под одеяло, успокаиваюсь, она урчит. Становится так спокойно. Вот дурак, думаю про себя, напугался своей же кошки. Почти засыпаю. Тук, тук. Тук, тук, тук. Тук, тук. Это бьется мое сердце. У меня никогда не было кошки. А то, что сладко спал и урчало у меня на руках, начинает шипеть. Шипеть, как не умеет ни одна кошка. Хватит, хватит стучать, хватит шипеть. Дай мне уснуть или проснуться.